Афанасий Соврико. Летний вечер, деревенская заваленка, старухи. Мимо бойко приплясывая, торит пыльную улицу Афанасий, известный деревенский враль. «Афанасий! Соврико!» – кричат ему вдогонку старухи. «Некогда, в магазин бежу, рыбу свежу дают!» «Тяго-тяго!» – он сказал. «А кобудь, говорит, рыбу свежу привезли! Ну-ка, побежали!» Прибежали в магазин, дышаться не могут. «Мы за свежей рыбой, Таисия!» «Да откуль я вам свежую ту рыбу возьму?» А Афоня сказал: «Оля, шаг проклятый, так ведь это он соврал!»